А мы на дне ловим ее, она с полводы, блядь, херачит. Так нормально. Чудо изобретения, да? Так мы Повыше поднял, смотри, нету. отрепетировали вообще четко сейчас. Еще, знаешь, он показывал, сколько метров он уходит. Да, можно расчертить на кабеле изолентой. Раз, 1, 2, 3 метра. Че, ничего крупного? Вот дно. Просто пиздец тут рыбы, блядь. Мы вчера даже судаков видели, блядь. Ну, почти по дну все. Ебать. Тут если сетку поставить мелко, мне кажется, ее засыпет, блядь.